Всем привет, ребят! На обзоре у нас Mercedes Vito 638 с 2.3 двигателем, то есть 601 двигателем. В предыдущем видео вам снимал видео, как на нее поставили турбину с 2.2. Я уже собрал ее, уже дня два как она ездит. По мелочи были там какие-то небольшие вопросы, их поустраняли. Ну, машинка на ходу. Сегодня должен уже забрать ее хозяин. Она не с моего города, не с Кривого Рога, а с другого города будет сегодня машинка уезжать. Ну, что я вам хочу сказать. Кто бы что там ни говорил, что 2.3 лучше, что он там всю возможную солярку кушает, то есть хоть написай туда, хоть с канистры, хоть вот так возьми с лужи, типа, что неприхотливый двигатель. Да, извините за выражение, ну его в баню этот двигатель. Как, наверное, его не делаю, он никогда не поедет как 2.2. То сколько я езжу на 2.2, я ездил даже на убитых двигателях. Ездил раньше до карантина на Россию. Попадались мне разные двигателя 2.2, убитые, не убитые. Но даже убитый двигатель, он гораздо лучше едет, чем вот это 2.3 TDI. То как-то так. В плане там регулировать, настраивать ее у меня нет желания. Человек сказал, спросил, машина на ходу? Говорю, да, все нормально, можете приезжать забирать. Так что с нее какую-то там делать ракету, выводить ее супер-пупер не хочу. Сделаю заодно короткий такой обзорчик. 96-й год. Состояние, в принципе, машинки хорошее. Очень тоже мне нравится. Уже не раз делаю акцент на вот эту вот сдвижную дверь. Тоже, ну вот немножко этот ролик помазанный. Ну, не мазанный вот этот средний и не мазанный вот этот верхний. И вот смотрите, как дверь закрывается. Смотрите, это вообще я редко такое встречаю. Сейчас фокус. По зазорам все отлично. Вот смотрите, одним пальцем открывается и одним пальцем вот закрывается. Там, кто может скажет, там открыта была дверь, воздух хорошо выходит. Ничего подобного. Закрываю вот водительскую дверь. Ляда вот у нас все закрыто, окна закрыты. Смотрите, по зазорам машина отличная. Смотрите, четко, пуля. Даже поверху у них болячка вот эта увита. Вот тут отлично, даже поверху отличный зазор. И смотрим, как открывается, закрывается одним пальцем. Это я даже сильно хлопну, смотрите. Вообще без каких-либо, чуть-чуть не дозакрыл. Окна, двери, все закрыто. 96-й год, ребят. Но состояние кузова, конечно, немножко поподваривать. Дверки там немножко пошли. И мне очень понравилось состояние ляды. По документам грузовик, если я не ошибаюсь. Как-то так она выглядит. Но состояние, конечно, ляды вообще мне понравилось. В таком состоянии ляда, ну, порядка, наверное, долларов 300-400 стоит, ребят. Она реально как новая. Вот это полностью кантики, фигантики. Ага, тут видно, вот она чуть-чуть трет. У человека даже изоленту вот намотал. Но состояние ее, как можем видеть, отличное. Так, давайте вернемся к нашему 2.3, что по ней сделать. Я вот вам делал видос, что поменяли тяжку. Я не знаю, конечно, как она лучше ехала. Я потом, когда буду делать, вылаживать видео, внизу напишу, когда забрал ее хозяин. И как он сказал, лучше она поехала, не лучше. То сейчас заведу, проедем. Да, конечно, не отнять у 2.3, как он заводится с полпиночка. Только до ключа его она работает.
Свечка, наверное, какая-то, чуть-чуть где-то что-то потухло. Я не знаю, я в 2.3 не силен, но машинка заводится, все хорошо. Коробка вообще мне понравилась, как работает на 2.3. Вообще мягенько так. Хорошо. Ну, блин. Трактор трактором. Да, у нас погода капец. Я у ребят у многих уже спрашиваю, кто раньше катались на межгород. Говорю, ребят, будет в этом году лето? Говорят, Андрей, наверное, в этом году зимой оно появится. Или бархатный сезон, сентябрь. Так что, сколько уже вылаживаю видео, блин, вот такая вот погода. Что-то не получается, мне не попадает на хорошую погоду. Ну, ничего. Главное результат. По переулку не буду ехать быстро. Ну, как пылесос работает. Ну, мягенько, прикольно, конечно, работает. В плане тяги сейчас выеду на асфальт. Такая машина, хоть 96-й год, но нигде не гремит. По ходовке вроде нормально. Ну, понятно, что есть по салону где-то что-то. Ну, там то ящик лежит, то еще что-то, может где-то что-то подстукивает. Но так, я, конечно, всегда поражался Мерседесом. Машине 25 лет, а она не разваливается, она на ходу. Все хорошо. Так что даже в плохих условиях каких-то и машинка работает верой и правдой. Вот так вот мы выехали на асфальт, даю ей газа, ну, полетела. Не знаю, не нравится мне по сравнению, конечно, с 2.2. Нет вот этой агрессивной езды, еда все, ну. Сейчас развернемся на подъем, поднимусь. Просто перед этим делал синего Витека, кто помнит, не помнит мои видео. Тут что по кузову гниловатый. Долго будешь стоять. То, конечно, вот то пуля машина. Я знаю, хозяин ждет меня, чтобы я в видео сказал, что хочется проехать, попробовать, как она в дороге себя ведет. И хозяин ее ласково называет не пулей, как я. Блин, вылетела, конечно, с головы. Спрошу, как она называется. Ну, та машина 2.2, конечно, зверь. 2.3, блин, не особо мне нравится. Нет вот этой резвости. Ну, извините за выражение, трактор трактором. Тронулись, и вот у нас подъемчик такой, первая, вторая включилась, ну, половинка, я газу не даю, вот дам газ в пол, ну, не едет она, все, газ в пол, а ее держит что-то, не нравится мне. Может действительно что-то у человека с топливной, с турбинкой, не знаю я. Есть специалисты, я сейчас упор поставил на коробке, на КПП, а так, чтобы ее доводить до ума, до беспамятства, не хотелось бы много и времени тратить, и человека задерживать. Я свою работу по коробке сделал. Сейчас, секундочку, ребят. Извиняюсь, набирали меня. Открою вам еще, покажу капот. Под капотом какой там порядок. Ну, помыли, где-то что-то навели. Так. То, мне, конечно, не особо это 2.3 нравится. Но зато кушает все подряд. Так у нас сейчас выглядит машинка после ремонта.
Просто, грубо говоря, все на свои места. Постарался по максимуму поставить. Видно, что машина старая уже начинает все рассыхаться, рассваиваться. Тросик меня, блин, очень напрягает. Такая педаль газа тугая. Вот эти люфты. То если, мне кажется, их вот это все поустранять, сделать топливную, должна она еще лучше ехать. Ну, мое мнение, не особо она такая мощная. То как-то так, ребят. Еще раз напомню, кому что нравятся мои видео, подписываемся, ставим лайки. Если интересуют какие-то вопросы по коробкам или по Mercedes Vito 638, обращайтесь, никогда не стесняюсь отвечать. Если где-то бывает занят, отвечу на следующий день. Если есть какие-то вопросы, лучше пообщаться, а не писать. Указываю вам номер. По номеру у меня есть и Viber, и WhatsApp. Так что, ребят, обращайтесь. Никогда никому еще не отказывал. Всем хорошего дня, хорошего настроения. И, блин, в ближайшее время хотелось бы лето. Пока-пока, ребят.